И удивительные кадры спасения от клыков собаки, которые сегодня облетели весь мир. Это съемка камеры наблюдения в одном из городов Калифорнии. Вот 4-летний малыш катается на велосипеде рядом с машиной родителей. И неожиданно к нему подбегает соседский пес. Он схватил ребенка за ногу, стащил с велосипеда и поволок. Но на выручку своему маленькому хозяину бросилась кошка. Она не только мгновенно отбила нападение, но и прогнала пса. Родители уверены, что если бы не кошачья отвага, то укусной ногой у их ребенка дело бы не ограничилось.